Мы являемся действительными членами АИДТ и, разумеется, считаем своим долгом быть в курсе всех аналитических материалов, которые широко транслируются во все дни мероприятия, быть в курсе всех новостей индустрии детских товаров, узнавать об основных трендах, болевых точках и способах решения данных проблем каких-то. И, конечно же, мы рассчитываем на Ассоциацию индустрии детских товаров как на проводника потребностей всех членов ассоциации, производителей для выражения наших интересов в правительственных органах с тем, чтобы оптимизировать работу всей индустрии для детей и для нашей промышленности. Учпром, считаю, что очень хорошее мероприятие, которое для нас, как для производителей, задало определенные тренды, которые мы выполняем, учитывая, вот если мы знаем, какие тренды существуют в нашей стране с точки зрения демографической ситуации, с точки зрения спроса, с точки зрения потребностей тех или иных образовательных организаций, мы можем подстроиться под эти тренды, под эти потребности и производить именно то, что требуется. Что касается Уфы, мы за несколько дней фестиваля «Доиграть» мы поняли, насколько востребован наш конструктор и как игрушка, и после этого мероприятия мы возобновили линейку для ритейла. И вот в ближайшее время мы как раз уже, это в течение пару-тройку дней, мы заходим в ритейл снова, вначале на маркетплейсы. Учитывая наш опыт уже в поставке игрушек в образовательные организации, мы вот хотим опять возобновить наш опыт продаж в маркетплейсах, потому что в Уфе очень спрашиваем был у конечного потребителя. Самая большая была Эйфелева башня, это 3-метровая конструкция. Вот, она была легче, наверное, она более ажурная, поскольку она по другому принципу конструируется сама Эйфелева башня, она такая решетчатая. Вот. Спасская башня Кремля — это цельная конструкция, она тяжелее, чем Эйфелева башня 3-метровая, и у нее размер 2 метра. 70 сантиметров ориентировочно. Вот она все-таки ниже, несколько ниже, чем Эйфелева башня. Но впечатление, я смотрю, производит, да? Конечно, производит, потому что степень детализации из нашего конструктора, наверное, одна из самых высоких в мире из всех конструкторов. Вот. Поскольку чем больше конструкция, тем больше возможность детализировать ее, тем больше количество деталей используется и больше возможность детализировать. А поскольку конструктор наш трехмерный, детали соединяются подобно атомам во всех плоскостях, и возможности для конструирования, наверное, очень широкие, одни из самых широких из всех имеющихся на рынке конструкторов. У нас не кубик, у нас 12 основных типов деталей, 17 дополнительных типов деталей, они соединяются во всех плоскостях. Поэтому мы хотим, чтобы наши дети, в первую очередь российские дети, становились более творческими, более умными, а вот эта трехмерность, она как раз уже с 3 лет позволяет развивать пространственное мышление. Другие конструкторы дают такую возможность именно пространственного мышления в гораздо более позднем возрасте. Вот с 3 лет пространственное мышление развивается, мне кажется, только на нашем конструкторе, и в этом его, наверное, одно из самых уникальных преимуществ.